Сначала мы туда вливаем молоко. Молока мы вливаем примерно 700 миллилитров. И берем вот такие 2 банана. Разрезаем банан на вот такие кусочки. И кладем этот банан в эту кастрюлю, в теплое молоко. Перемешиваем, чтобы дно не прилипало. И ждем до кипения. Кипятим молоко с бананом где-то минут 5-10. И проводим через сито. И пьем в теплом виде. Будьте здоровыми!